Ми справді все спланували. У нас абсолютно чітке бачення моделі турніру. Ми сьогодні його бачимо в декількох можливих форматах. Все залежить від того, які арени і скільки арен буде готовими, будуть готовими до турніру. Отже, починаючи від питань безпеки, закінчуючи волонтерською програмою, усе готове. Іншими словами, організаційно. Ми не справді не відстали від графіку. Звичайно, ми у зв'язку з форс-мажорними обставинами сьогодні призупинили такі програми, як програма друзів Євробаскету 2015 чи програма презентації талісману. Але я думаю, що ближчим часом ці програми будуть розгорнуті в залежності від головного стратегічного рішення. Хочу вас поінформувати також про те, що місцевий організаційний комітет підписав угоди про проведення турніру з такими містами, як Дніпропетровськ, Львів, Одеса та Харків. Дніпропетровськ, Львів, Одеса та Харків це ті міста, які підтвердили свою готовність проводити Євробаскет. Триває процес погодження угод із Донецькою та Київськими, Київською міськими адміністраціями. Нагадаю, що протягом останнього періоду нам, нам вдалося провести найкращий за історію, 40-річну історію Фіба Європа, чемпіонат серед кадетів, серед 16-річних, і цей турнір є і моєю особистою гордістю, і гордістю місцевого організаційного комітету. Ми презентували і розробили логотип чемпіонату. Я сподіваюся, дуже щиро, що цей логотип нашому чемпіонату пригодиться, бо він відтворює, відзеркалює і нашу українську традицію, і баскетбольне, баскетбольне, баскетбольне змагання. Отже, якщо підсумовувати, ми сьогодні знаходимося у фазі. Найвищої готовності, але знову ж таки ми чекаємо того рішення, яке, як я вже сказав, має бути прийнято. Крім того, ми ведемо моніторинг будівництва арен. Ми дуже добре розуміємо, бачимо, знаємо, що сьогодні відбувається на будівельних майданчиках. Сторінка Євробаскет 2015 у Фейсбук сьогодні налічує понад 95 тисяч прихильників. Ви знаєте, що вперше за свою історію. Фіба Європа пішла нам на зустріч, і ми консолідували всіх прихильників попередніх чемпіонатів із тими шанувальниками баскетболу, які сьогодні демонструють свій інтерес до цієї прекрасної гри. Готовий до запуску офіційний сайт Євробаскет2015.орг. Ми є дочірньою структурою Федерації баскетболу України. Ми не є державною установою. Ми не тратимо державних коштів, коштів державного бюджету. Тому я дуже хотів би, щоб це всі сьогодні дуже добре розуміли. Понятно, що підтримку оказали всі підтримку оказали всі формально. Наприклад, уровень цього був достаточно високий. На ньому і президент ФІБА Мир. и генеральный секретарь Хивомир и вот скажем Патрик Бауман очень попросил что чтобы мы чтобы нас поддерживали за границей и чтобы что проблема исходит от того что вброс информации негативно исходит из Украины. Если, допустим, евро-12 мы получали вброс какой-то информации постоянно из-за границы, то сегодня самый негатив идет, к сожалению, из Украины. Эти вот какие-то вещи, которые потом приходится, скажем так, как бы нивелировать. И это влияет, вы же понимаете, что существуют игроки, игроки NBA, суперзвезды, которые планируют сюда приезжать, они получают какую-то информацию, начинают связываться со своими федерациями, выставлять какие-то определенные требования. Ну и естественно, что когда возникает такая, такая обстановка, скажем, такая среда, то возникают страны, которые тут же готовы перехватить инициативу. Вроде как помочь нам, да? Вроде как помочь. Значит, из официального, из официального. Официально мы получили письмо, это было уже устно обговорено и было устное предложение, ну вот если от Франции, я еще раз повторяю, от Франции и от Германии, чтобы они, а? чтобы они провели у себя, если нам надо, это выглядело в виде помощи, если у нас будут проблемы, не хватает там времени, денег, арен, то они готовы взять на себя проведение значит, двух групп, одну во Франции, одну в Германии. Они связывают это с тем, что им очень надо, тогда они боролись как раз вместе с нами за это дело, когда мы получили, и вот у них как бы последние их звезды, последний раз будут играть официально за сборной Новицкий и Тони Паркер. И они хотели бы, вот если нам нужна помощь, они готовы оказать это, скажем, нам такую, такую поддержку. Да, и 70 лет окончания Второй мировой войны, они как бы у них тоже это как бы совместное такое мероприятие. Вот в таком ключе, как бы остальные страны, как бы это на уровне разговоров. Никаких официальных, скажем, заявлений, ничего не было, это просто вот. От России тоже ничего не было. Слава Богу, нет сегодня вот мы уже сидим и пытаемся скажем так минимизировать расходы да, вот для себя вот для себя минимизировать расходы как бы мы могли провести евробаскет 2015 на высоком уровне не минимально потратив деньги на это. Да? И по большому счету мы приходим к выводу, что для государства Украины те деньги, которые нужны, вот реально деньги нужны, после чего, после того, что, скажем, изначально, вы же помните, планировалось, две взлетные полосы Днепропетровска-Одесса, они нужны. Понятно, что они нужны, да? Но без этого мы можем провести, да? Мы планировали в, каждой, в каждом городе, который проводит тренировочную базу, которая потом становится детско-спортивной школой. Естественно, мы очень хотим это. Нам надо это. И детско-спортивная школа, и базы потом для тренировок команд, которые... Это все планировалось, государство это снимается. Три базы. Мультиспортивные базы для игровых видов спорта и для других видов спорта. Одна высокогорье, другая море, третья Киев. Эти нужны базы, естественно, нужны. Мы планировали их для сборных различных уровней возрастов. Это снимается. Значит, дальше. Значит, наверное, все-таки мы будем стараться, все-таки идея это была основная, чтобы поднять инфраструктуру спортивной Украины, да, которой у нас нет. Ну, вот если взять закрытые арены, у нас их нет просто, и они не существуют, да. Поднять максимально и расширить географию по всей Украине этих спортивных арен. То сегодня... Мы понимаем, что ну, мы будем все делать, чтобы, как говорится, за счет инвесторов, за счет каких-то новых взглядов это все э, построить максимальное количество. Но тем не менее у нас есть, скажем, план, так, так называемый минимум-план, где можно провести в пяти аренах и, может быть, даже использовать какие-то на худой конец нашей арены, типа нашего дворца спорта и так далее. Поэтому, поэтому если взять, то, в принципе... И плюс вот эти вот кредиты, о которых говорят, да, которые были запланированы тем правительством, и это погашение, это все, это все не одноразовая какая-то взнос. Во-первых, это кредиты. Во-вторых, это погашение будет идти в течение пяти лет. Не забывайте, что на этих аренах будут работать строители получать зарплаты, какие-то заказчики, что-то будет производиться. Это, это как бы вот если это посчитать, потом на этих аренах будут работать люди, получать зарплаты, опять что-то будет происходить, будет какой-то оборот финансовый. И это если это посчитать, то в принципе для государства Украины это небольшие затраты. Просто мы хотим, а, политического решения нашего правительства, и б, чтобы мы сели и в рабочей группе это все, как бы все это посчитали, определили и начали работать. Потому что от нас уже как бы, ну вот, уже ничего не зависит. Все, что могли, федерация, МОК, все, кто уже сделали, да, теперь осталось как бы все это привести в новую, в какой-то рабочий план и начать работать. Вот и все.